Всем привет! Сегодня мы проходим игру Метель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили. Так, рекламка, извините. Мне родители. Так, пошлите. Пройдем, ребятки, пройдем. Тише, тише, не будь. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Еще 9 секунд. Что Попробуй делать? за дверью. Требуется ключ-карта. Что за шум здесь был? Простите, Что последнюю, я думаю, что случайно это облокотилась сложно. на горячую трубу и обожглась. В следующем видео пройдем другое. Потом пошел за ним пойду. Идет куда-то. Так, Нет. погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Уходит. Ну что, пришло время покончить с С кем? этим. Со мной? А там девочка, не знаю, но она понятно. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! А, попался! Надо было по-другому, давайте заново. Мы неправильно поступили. А тут экран и реклама, боже. Опа. Пошли. Ну так все, повторим. Тише, тише, не будь. Черт! Черт, Откуда этот шум? черт. Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Сука. Попробуй за Ты дверью. закрыто, на всякий случай закрой. Там аппаратура. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась Облокотилась на на горячую трубу и обожглась. Вруня тупая. Сама, блин, гуляла, пиво пила. Так, погоди-ка. Надо дверь открыть. Здесь кто-то был? Открыто. Ладно, Видимо, показалось. сейчас будем половинку проходить. Ушел? Всё, ушел. Записано на ключ. Это не будем кушать, мы не голодные. Это ключа, где ключ бывает? Нет. Что внутри? Давайте посмотрим, какая-то комната. Я не могу пройти. О, ключ. А чё? Смотри, ключ. Ключ. Все, ключ. А тут этого? Нет. А тут этого? Все. Не знаю. А вот тут надо будет выбить. Вот я сейчас. А нет. Не будем оставлять. Ну что ты? Что мы делать? Вот я не Ты знаю. знаешь пароль от терминала? Нет. И скорее его знает только этот псих. Клетка нам не нужна. Вот это нам понадобится, это точно. Так, сливкового глаза. Ранцон. Забираем. Фу, блин, как неприятно. Саму ссылку пошла. Она может выкручиваться, тварь. Нет, Забудь вернуть все на свои места. он не закрыл? Да, все. Пусть он приходит. Вот же дрянь. Труба лопнула. Поэтому мне надо будет помазать. Да, мне там надо будет ловить. Ура, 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 успел! Да. Давайте пока туда посмотрим. Извините, я заболел. Ушел? Все, ушел.
У нас есть ключ от чего? Надеюсь, от спальни. Да, от спальни. А вот это надо разрезать? Нет, он не заподозрит. А, ну конечно уже. Тряпка, для чего она столько? Вот это. А, сейчас. Ну, я смотрел так прохождение, но не прям так много. Да, вроде правильно. Так, она была закрыта. Надо открытым оставить. Кум. Плита. Ура, быстрее. Как она не наступить? Ну ладно, давайте ее накажем. Так нам ее спасать. Ну, сейчас вот так Погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто сожрал мои радужные колечки? Такие надо. Ой, да, ну такие. Какой батя, который сад. Кашля. Прохвостка! Ой. Ладно, травутка какая-то. Давайте ее тоже. Ладно. Блин, если бы так было, что-то вообще темная какая-то. Ты половина Дубай, половина Россия была? Так, ладно, тут плакат был. Точнее, ладно, не взорвался. А, ну, запер. А на что мне теперь делать? 24 ватта. Словно рычаг, давайте закроем его сюда пока что. Понял. Это нам сейчас будет вот это открывать, да? Да. Ненавижу азбуку Морзе. А. Два раза длинных. Один круглый. Один длинный, два круглых, один длинный, два круглых. Все, запоминали, запомнили? 2, 2, 1, 2. 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1. 2, 2. Так. Ладно, давайте зайдем. Я ничего не понимаю. Давайте еще раз. Вот так. Ну и вот так наоборот, понял. Сейчас давайте еще раз. Ай, да, вообще. Извините, я ничего не слышу. Как мне этот сейф? Ну, открой за экраном, Ты что-то не открываешься, тварина. Еще раз. Все, я пошел действовать. Вообще хостка мне уже точно даст. Даже чтобы не такая сумка была. Все тут понаоткрываю. Нельзя. Все, что можно. Что?
Пришло время покончить с этим. Что натворил? Все, чувство он должен меня сбежать, а не она. Кстати, тем, кто хочет Надо, быстрее пожалуйста. сбежать. Что же вот это надо? Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Давай свою карту. Все. Ах ты тварь! Крутите карту. Быстрее. Вижу. Все. Мы прошли. Ребятки, как вам было в видео?